Всем привет, меня зовут Сергей, занимаюсь строительством, город Барнаул. Хочу поделиться результатами работы с Александром и с Алексеем. Вот мы с ними провели 3 дня тестовых, запускали рекламу в Инстаграм. Вот за это время мы получили 33 заявки. Вот, несколько из них всего лишь были некачественные, там ошибка там, с другого города, или почему-то не берут трубки, там вообще ни на что не отвечают, это штуки 3. Но вот 30 это прям, наверное, целевых заявок. Из них там штук 5 это горячих, то есть в этом месяце требуется ремонт. Вот, на замер их еще не получилось закрыть, там дело там ключи там не получили, либо еще что-то. Несколько замеров можно сделать. Вот, поэтому считаю, что продуктивно, большой объем заявок, и в принципе, да, можно масштабировать и запускать на месяц, если у тебя есть работающий бизнес, есть исполнители. Поэтому все-таки ставлю хорошую оценку работе с ребятами. Конечно, надо протестировать желательно это уже в течение месяца, чтобы понять более лучше.